Ингредиенты для лечения кашля. Существует множество разных народных средств для борьбы с такой проблемой, как кашель. Каждому человеку, хоть раз столкнувшемуся с ним, стоит знать о способах его лечения. И в этом случае молоко от кашля избавит эффективнее всего. Рецепт молока от кашля нужно подбирать под себя, ведь их очень много, благо все они давно проверены временем и многими поколениями нашего народа. Молоко и сода против кашля. В борьбе с кашлем очень эффективным, но не особо известным является такое средство, как молоко с добавлением соды. Рецепт молока с содой от кашля очень прост, приготовить это средство в домашних условиях сможет каждый. Если вас мучает сухой кашель, то этот рецепт именно для вас. Вот некоторые рекомендации по приготовлению. Молоко не нужно доводить до кипения, довести его до температуры в 90 градусов. И сразу снять с огня. Перелить молоко в чашку, добавив половину чайной ложки соды. Не нужно кидать много соды, поскольку в противном случае можно получить не целебный отвар, а настоящее слабительное. Пить это средство нужно дважды в день перед едой. Молоко с содой от кашля помогает очень эффективно, оказывая противовоспалительное действие, облегчая сильный кашель. Добавив сюда мед, можно также хорошо укрепить иммунитет. Молоко и мед – эти два ингредиента, которые уже сами по себе являются очень полезными для организма человека и содержат множество нужных витаминов и микроэлементов, объединившись, оказывает еще больший эффект. Молоко с медом от кашля избавит очень быстро, кроме того, окажет согревающий эффект. Простейший способ приготовления этого народного лекарства – растворить столовую ложку майского меда в стакане горячего молока. Выпив такой напиток на ночь, вы не только забудете о надоедливом кашле, но и получите здоровый крепкий сон. Кроме меда в молоко с ним можно добавить также чеснок для усиления эффекта. Нужно взять пол-литра молока, добавив туда пару зубков измельченного чеснока. Поварите все это, доведя до температуры 90 градусов, добавьте мед и мяту. Принимайте это средство каждый час на протяжении дня. Кроме кашля оно очень хорошо борется с болью в горле. Рецепт номер 1. Берем 200 грамм свиного сала, сливочное масло, пару столовых ложек майского меда, 60 грамм сока алоэ. Размешиваем все это и некоторое время настаиваем в холодном месте. Принимаем это снадобье трижды в день по 1 столовой ложке, запивая стаканом подогретого молока, лучше козьего. Отзывы о молоке с маслом от кашля говорят о том, что это народное средство не только избавляет от кашля, но и понижает температуру. Рецепт номер 2. Берем сливочное масло, топленое свиное сало, какао в пропорции 1:1, примерно по 100 грамм, добавляем пару ложек сока алоэ. Смесь размешиваем и нагреваем, не доводя до кипения. Принимаем также 3 раза в день по 1 столовой ложке со стаканом теплого молока. Эффект не заставит себя долго ждать. Если вам нужен простой рецепт, то можно просто растворить в стакане горячего молока 50 грамм сливочного масла. Это средство, выпитое перед сном, успокоит ваш кашель и снимет боль в горле. Молоко и минеральная вода. Минеральная вода полезна не только для поддержания естественного минерального баланса в теле человека, но также может очень хорошо помочь при простудных заболеваниях. Такая вода оказывает благоприятное действие на мочеполовую, сердечно-сосудистую, иммунную системы. Молоко с боржоми от кашля – полезное действенное средство. Вкусным его назвать очень трудно, но ведь в деле борьбы с болезнью вкус стоит далеко не на первом месте. Этот метод может при любых видах кашля от сухого и мокрого до острых ОРВИ и бронхита. Рецепт очень прост. Нагреваем стакан молока до температуры в 60-70 градусов, добавляем столько же боржоми, принимаем полученную смесь трижды в день до еды. Если вам не нравится пить газированное молоко, то перед приготовлением этого народного средства нужно выпустить пузырьки газа из бутылки. Если вы сильно больны и пойти в магазин за боржоми возможности нет, можно заменить минеральную воду простой содой. Инжир против кашля. Сушеный инжир – полезный продукт, содержащий в себе множество витаминов, органических кислот, микро- и макроэлементов. Инжир с молоком от кашля применяют очень давно, этот отвар очень вкусный и поможет быстро избавиться от возникшей проблемы. Чтобы приготовить этот напиток, нужно в 3 стакана молока добавить 2 плода инжира. Поставить на огонь и кипятить полчаса, накрыв крышкой. Дождаться, пока треть молока выкипит. После этого кастрюлю с инжиром накрывают тканью и настаивают 1,5 часа для усиления эффекта.
Данное средство помогает не только при разных видах кашля, но также уберет воспаление дыхательных путей, облегчит течение фолликулярной ангины. Молоко и лук. Такое народное средство, как молоко с луком от кашля, доказывает, в природе нет ничего несовместимого. Такие, казалось бы, разные ингредиенты, соединяясь, превращаются в эффективное средство. Его нужно применять уже на начальных стадиях заболевания, оно разжижает мокроту и способствует ее выходу из организма. Молоко с луком готовится очень просто. Очищаем одну большую луковицу, заливаем 0,5 литра молока, доводим до кипения, варим 15-20 минут до размягчения лука, смесь процеживаем и остужаем. Это народное средство нужно принимать по 1 столовой ложке раз в 1-2 часа, ночью можно пить его по мере возникновения приступов кашля. Перед приемом его следует подогреть. Уже на следующий день после начала приема кашель станет менее интенсивным, начнется отхаркивание и мокроты. Чтобы ускорить процесс, можно добавлять немножко топленого масла, оно смягчит горло и уберет раздражение. Лечение кашля у детей. Молоко от кашля для детей так же эффективно, как и для взрослых. Для лечения детей применяются все вышеуказанные методы, единственное, о чем стоит помнить, снижение дозировки. Молоко само по себе очень полезно для растущего организма. Содержащиеся в нем витамины и микроэлементы, в особенности кальций, очень важны для формирования ребенка. Они укрепляют иммунную систему, укрепляют кости, улучшают пищеварение. Именно поэтому молоко детям нужно давать не только во время болезней, но и включать его в повседневный рацион. Читайте далее, как ромашкой можно вылечить болезнь. Психосоматика кашля. Необходимые сведения. Какие существуют рецепты от кашля? Что делать, если кашель прогрессирует?